Сегодня управление внутренней безопасности вместе с прокуратурой города Киева была проведена действие в отношении сотрудников городского ГИИ. Это начальник отдела организации регистрационной и регистрационной работы города Киева, который был задержан за мягко говоря, коррупционное действие. И сейчас работа ведется, проводится следственное действие и в отношении, и в отношении начальника ГАИ города Киева, который на данный момент скрылся, но я думаю, что в ближайшее время то же самое с ним будет соответствующие правовое действие будет проведены. Я думаю, что это только начало широкомасштабной принципиальной работы в этом направлении. Я думаю, что позиция в целом и министра Министерства внутренних дел однозначно и бесповоротна. Все, кто занимается коррупционными действиями, все, кто стал или стоит на пути на пути э, нарушения э, законности, бесповоротно, однозначно будут уволены и при, по ним будут приняты правовые Действия.